Дамы кладут свои ключи сюда, вот так. А мужчины потом берут любой ключ, не зная, чей он. И ночь потом проведут с обладателем ключа. Ты ведь шутишь? Милая, ты их не знаешь. Они очень порядочны. А, это те старпёры. Новички, да? Да, мы не такие зажатые, как они. А ты давно шпилил кого-нибудь? Давно шишку шлифовал? Давно прятал сосиску в булку? А давайте сыграем в игру с ключами. Играть в такое с друзьями рискованно. Нам нужны острые ощущения. И не говори. У меня ногу свело. Заткнись. Игру с ключами официально объявляю открытой. Поиграем сегодня. Обсудим правила. Не лгать, не влюбляться и вне игры не встречаться. Остальное можно. Ноги вверх, попу вниз. Что? Ноги вниз, попу вверх. Нам нужно развеяться. К черту правила. Нельзя делать то же самое и ждать других результатов, Эйнштейн сказал. Больно, но не очень. Ты мне скажи, если что. Игра с ключами. Скоро в кино.